Егише Черенс, прелестный Магди. Тебя сумел бы только Фрагонар увековечить кистью вечной юной. Но вот поэт тебе приносит дар, огонь наирской лиры златострунной. Твой танец, Магда, сквозь забвенье тьму пройдет в сверкании песни, кисть и рифмы. Ведь даже грациознейшие нимфы завидуют искусству твоему. В храм Мельпомены вступишь, Магда, ты, и расцветут весенние цветы в твоем искусстве радостью согретом. О, вспомни несравненное тогда, восходит светозарная звезда, предсказанная некогда поэтом. Цахкадзор. А было так. Вчерашней ночью то был не сон, а яви бред. Они увидели воочию к разверстой яме скользкий след. Он вел к могиле в глине рыжей, он жертвы к лютой смерти звал. А я писал под теплой крышей и о страданиях их не знал. О смертном ужасе не ведал, который охватил живых, когда подул свинцовый ветер и сдул постов сторожевых. Потом расстрельная команда глушила мутный самогон, и падал небосвод громадно, мой вогоршак тебе вдогон. Что ощутил ты в миг последний, когда в стволах клубилась боль, и мира слезы, смех и сплетни делили палачи на ноль? Ты рухнул в смерть, кренясь все круче. Но мог ли ты, мой вогоршак, представить вдруг в октябрьской буче, что жизнь свою закончишь так? Егише Черенс. Томным голосом читали вы, выразительными местами, ваши песни мирно таяли, я же встал и вас оставил. Голос ваш я слышал еле, а в сиротском сердце пели, не таясь, виолончели.